Кыргызстане участились случаи распространения синтетических наркотиков. При их изготовлении в нарколабораториях применяются различные психоактивные вещества или лекарственные средства. Специалист отмечает, что многие наркодилеры изготавливают наркотики в лабораториях при помощи инструкции по телеграм-каналу и реализуют их в основном бесконтактным способом. Интернет, есть и даркнет, это темный интернет. В основном эти рекламы все публикуются вот в этом темном интернете. Принятыми мерами с начала года выявлено 24 таких магазина, и была пресечена деятельность 2 таких магазинов, они были заблокированы. Конечно, есть трудности в плане того, чтобы блокировать вовремя этот интернет-магазин, так как при блокировании одного интернет-магазина или одного аккаунта те лица, которые этим занимаются, они меняют одну букву в аккаунте и открывают вновь. От наркозависимости можно избавиться раз и навсегда путем систематического применения специальных препаратов, а также курсов по восстановлению здоровья, считает бывший наркозависимый Дмитрий. Он согласился дать интервью, не показывая своего лица. Сейчас он работает в неправительственной организации и помогает наркозависимым избавиться от недуга. Когда был я в местах заключения, были ребята, которые занимались профилактикой, лечением наркотиков. То есть у нас были в стране такие неправительственные организации, были программы по снижению вреда. То есть я в местах лишения свободы узнал про это, когда освободился, обратился к ним, и где, в принципе, очень сильно мне помогло сообщество, именно сообщество это. Если я в течение 20 лет употреблял наркотики и периодически бросал, но возвращался к этому, после входа в метадоновую программу, то есть я начал принимать метадон, у меня уже там, если не углубляться, то рецепторы по-своему работают, то есть не было такой тяги, у меня уже появилось время задуматься о работе, о каком-то социальном статусе восстановления и так далее. В Кыргызстане за последние годы все чаще выявляют факты продажи без рецепта лекарственных препаратов, используемых как аптечные наркотики. Эти лекарства содержат психоактивные вещества с мощным обезболивающим или седативным эффектом. Аптечные наркотики используются в немедицинских целях для достижения состояния одурманивания, схожего с наркотическим опьянением. Они способны вызывать зависимость, эффект привыкания. На молодой организм они действуют разрушающе. У молодых привыкание наступает быстрее и последствия тяжелее. В то время как государство борется с аптечной наркоманией, недобросовестные работники аптек становятся легальными дилерами. Нередко нарушаются правила продажи таких препаратов. Они должны продаваться с разрешением и по рецепту. Но иногда мы видим, что работники аптек продают их без разрешения и без рецепта. Современные синтетические наркотики – это опаснейший капкан для любого человека. В особенности в группе риска находятся подростки и молодые люди до 25 лет. По данным МВД, в 2020-2021 годах было изъято 28 килограммов синтетических наркотиков. В 2022 году изъяли более 89 килограммов. В 2023 году уже 150 килограммов. Эрмек Уренкеев, Мирлан Джанабеков, ЛТР Бишкек.